Так, я открываю клинику, обещаю, что вылечу вашу болезнь за $100. Если не вылечу, отдам вам 1000. О, сейчас я этого парня надурю. Здравствуйте, я не чувствую вкуса, лечите меня. Здравствуйте, выпейте эту пилюлю, она лечит все. Так это ж моча. Ну вот, видите, теперь вы различаете вкусы, с вас $100. Эх, я не остановлюсь. Здравствуйте, я вообще ничего не помню, лечите меня. Снова здравствуйте, теперь выпейте эту пилюлю. Так это ж та самая моча. Ага, вы все вспомнили, с вас $100, память вернулась. Ах ты ж, я все равно не остановлюсь. Здравствуйте, я совсем ничего не вижу. Я здесь бессилен, держите ваши деньги. Так вы меня не вылечили, а здесь всего $10. Ой, вы все снова видите, с вас $100.